Привет всем, катаны! Сегодня план капкан, забрать сидушку, заехать в автомагазин, купить смазку для суппортов. Вот. Соня разрядилась, сегодня в общем сидушку. Вот она, офигенная. Можете мне рулончик хоть прозрачный? В общем, забрал сегодня сидушку. У меня 2 аккума село. Заебись. Хрен я блок запишу. Бля, короче, какой-то пиздец. У меня камера разрядилась. Я ебаных 1,5 часа петлял по этому ебаному, блядь, городу. 2 раза причем камера разрядилась. Еле нашел сидушку эту долбаную. Сейчас я вам покажу, в общем. Какая-то непонятная дичь сегодня с моей камерой Sony творится. То отключается, то включается, наверное, замерзла. Забрал сегодня, в общем, сидушку. Вот она. Офигенная, красная. Очень качественно сделанная. Уже только застряла, блин. Вот. Как-то так, в общем. Это я положу свою Соню в этот кофр и буду кататься. Так. Короче, смотрите, что я ехал. На трассе нашел. Пиздец, вот это нездоровая тема. Это же, блядь, нахуй. Убиться, блядь, можно на мотоцикле налетишь. Зато ветротверточка есть. Херовенькая, но есть. Ну и бись. Плюс отверточка. Привет всем. Сегодня плюс 10. Хорошая погодка. Сейчас поеду, что-нибудь поснимаю. Опять, как всегда, ветродуй. Вот, ну очень тепло. Вот, я с Sony проблему решил. Оказывается, 2 аккумулятора были просто посажены в ноль. Вот. Как-то так. В общем, наслаждайтесь. Посмотрим, что сегодня удастся снять и удастся ли вообще. Надеюсь, хоть что-нибудь. Конечно, проблема с остановками очень остро стоит, потому что все развезло. Я вот нашел такое вот место, где бетон еще лежит, и поставил. Вот, приехал на то же место, сейчас посмотрим, что получится. По-моему, этот сток с того года стоит, серьезно. Адский ветер, адский. Хрен знает, что получится вообще. Солнышко, офигенские облачка, прям как весна, тепло, просто очень-очень сильный ветер. Вот, моя камера стоит на штативчике с шифтом, как все надо, с фильтриком. Вот, сейчас поснимал одну пленочку, вечером буду проявлять наконец-то. Вот, как классно-то все. Явно какая-то нездоровая, блядь, надо съебываться. А то нахуй по полю пойдет, поле все сухое. У нас в том году пожары очень сильные были. Вот, и что-то как-то мне это не нравится.
две с клубникой, одну с этой. О, давай с черникой одну. Солнце, кайф вообще, хотя плюс 5 типа, но я думаю сейчас все плюс 12. Вот, вообще такое место классное, поехал. Эта машинка сзади развернется. И мы, короче, поедем обратно. Смотрите, какая красота. Вообще офигенно. Короче, солнце смыкалось. Там сзади какая-то большая снежная туча. Надо, короче, до нее успеть до дома доехать, иначе будет совсем печально. Не разрядилась. Вот, печалька. Накатавшись в течение 5 часов, я еду домой.